уже наверное мы месяц не воюем и проезжал вдоль полигона и началась стрельба с танков я вот как-то весь сгруппировался и почувствовал как вот ощущение как будто ты дышишь свежим воздухом для нас победа это когда уже в стране не будет агрессора Поэтому да, все надеются, что вот-вот мы все-таки пойдем и поставим точку на три. Мы загрузили тебе Тільки що на ми ще будемо далі стріляти, наскільки я розумію. У нас сформувався такий невеликий запас снарядів, слава Богу. Ми дуже багато заряджали широким, для нас нічого нового, але ми обучаємо нових хлопців. Бачите, по різним причинам вибувають старі, той контужений, той поранений. Ну, приходять нові хлопці, того треба їх навчати всьому цьому. Бо там ніхто вже не підскаже, не допоможе. Буде сам на сам своїм танком. Танкова рота прибула сюди 7 числа. Ми погрузилися на наші танки раненько утром, маршем. отправились на полигон. С тех пор мы здесь. Мы должны быть в таком состоянии, чтобы перебывать в постоянной готовности, выполнить любой наказ нашего командования. Вот и все. И весь сенс. Ну, мы, все мы, все мы что вернемся и для того и научаемся, чтобы потом действовать с большей эффективностью. Наполеон или мы на стрибе тренироваться занесенная установка будем какого нормативи. Ну много было версий, почему нас сюда отправили, что, зачем? много было возмущений. На сегодняшний день я вижу очень много плюсов в этих учениях. Сейчас ребята учатся и разведке, и десантированию, разминированию, то есть всему. То есть это вот если брать мое подразделение, оно сейчас не только профиль на минометчики. Если коснись, они уже знают, как занять оборону, куда идти, как и что. Наводить минометы через две бусоли и так далее. А вот в свободное время уже вторая половина дня они уже начинают заниматься разведкой, тактикой, лёшки, Поэтому я вообще был удивлен, насколько ребята молодцы. Я даже горжусь, если честно. Ну вот Смотрите, такие вот у нас общания. Калина самой томечка. На РПГ. Тяжкие озброєння. Больше оружия, лучше б'є. <реклама> Настроены на победу. Никто не хочет сидеть в казначействе. Все хотят воевать. Для этого мы, в принципе, и пришли сюди. По нашій спеціальності вчимося і по суміжній, бо людина повинна мати декілька спеціальностей, щоб вона могла замінити товариша. І досвід у хлопців був дуже великий, і майстерність була дуже на високому рівні. Але це нікому не заважає навчатися далі. У нас дуже великі що після полігону нас виведуть назад, на лінію фронту, ідуть на ту роботу, заради якоїсь лишника. мы лучше будем понимать друг друга, как действуют пехоты с танками, как танкам взаимодействует с артиллерией и так далее. Этот полигон помогает нам э, Нам все доведется, может быть, повоевать. Такой ценой, какой нам пропонуют мир, наверное, нам не потребуется. Я то так станется настраиваемся только на, на перемогу до конца. И на спаленную Москву. Ну, это программа максимум, на фитамин получится. На данный момент на полигоне мы тренируемся в темное время суток быстренько соорудить на первое время для пехоты блиндаж. На самом деле это моя гражданская профессия. Пригодилась и здесь. Жарим сосиски по вечерам, ведем беседы за чаем. Больше все равно, даже вот ребят зацепило и э, вечером, ночью как темнеет, они тренируются, даже в вильный час, потому что они понимают, что от этого зависит их жизнь. Ну, и... В то время, когда они провели, скажем так, последние полгода в той ситуации, в тех э, экстремальных условиях, для них просто сидеть где-то в Wi-Fi или э, просто тратить время за выпивка или еще что-нибудь. Это не вариант. Они у меня воины.